пеку по выжженной земле. Гермошлем захлопнув на ходу, мой фантом стрелою белой на распластанном крыле с ревом набирает высоту. Мой фантом стрелою белой на распластанном крыле с ревом набирает высоту. Вижу голубеющую даль, нарушать такую просто жаль. Жаль, что ты ее не видишь, путь наш труден и далек. Мой фантом несется на восток. Делаю я левый поворот, я теперь палач, а не пилот. Впереди еще один заход. Вижу в небе белую черту, мой фантом теряет высоту. Катапульта у спасения, и на стропах натяжение. Сердце в пятки, в штопор я иду. Только приземлился в тот же миг, из кустов раздался дикий крик. Ау! Желтолицые вьетнамцы верещат в кустах, как зайцы. Я упал на землю и затих. Вновь иду по проклятой земле. Герба шлема нет на голове. Сзади дулом автомата в спину тычут в лес солдаты. Жизнь моя висит на волоске. Кто же тот пилот, что меня сбил? Одного вьетнамца я спросил. Отвечал мне тот раскосый, что командовал допросом. Сбил тебя наш летчик Лисицын. Это вы, вьетнамцы, врете зря. Шлемофоне четко слышал я. Nice. What? That dude sat there, took his time, waited for me to shoot at him and miss, and then just sat there and smoked a cigarette and laughed at me as he blew me the fuck out of the water.